Привет, друзья! Вы на канале «Я сделаю это лучше», и сегодня я покажу вам, как избавиться от пропусков, от полосящих дворников. Даже несмотря на то, что они новые, имеем мы вот такую вот ситуацию. Видите, да, справа все чисто, слева остаются вот такие вот полосы. Пропускает, несмотря на то, что дворники новые, имеем мы, к сожалению, вот такую штуку. Сейчас покажу, как быстро за 0 рублей избавиться от такой вот гадости. На самом деле у нас всего две причины, самые частые, почему полосят и пропускают дворники. Это растянут поводок, точнее растянута пружинка, которая находится у нас здесь. И Б, это смещение оси дворника. Вот проверить это очень просто. Подставляем линеечку. Если линейка не параллельно стеклу, видите, она немножечко уходит к стеклу, соответственно, необходимо его выровнять. Почему так происходит? Происходит так прежде всего потому, что зимой, когда дворники находятся в автоматическом положении, вечером мы их забыли выключить, с утра приходим, дворники примерзли к стеклу, и автоматически взмах дворниками начинает ее в эту сторону загинать. Вот. Поэтому сейчас мы снимем дворник. Дворник наш снят. Для того, чтобы выровнять, у меня есть такая вот что-то типа струбцины угловая. Вот. Наверное, подойдут также и хорошие плоскогубцы, желательно потолще. Зажали ее в тиски и вот таким вот образом потихонечку ее немножечко на место вставляем. Вот. Ну и проверяем мы таким же образом. Ставим линеечку и добиваемся, чтобы ровно параллельно плоскости линейки была плоскость стекла. Вот видите? И тут же можно проверить по низу. Вот сам крючок должен прям плотно прилегать к стеклу. Поближе сейчас покажу. Вот ровно, никакого зазора там между стеклом и крючком быть не должно. Вот таким вот образом. Ну и вторую проблему лично я, наверное, в 90% случаев решаю просто немножечко подгиная сам поводок дворника внутрь. Вот. Подогнули, еще раз посмотрели, чтобы все было ровно. Посмотрели параллельно. Итак, проверяем работу наших дворников. Что же изменилось у нас? Давайте посмотрим. Как видите, абсолютно поменялось движение дворников. Нет у нас никаких полос. Все как здесь, так и здесь абсолютно сухо, без полос. Если понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Будет еще много интересного. Всем пока!